Говоримо далі про цікаві концерти. Сьогодні до нас завітав директор бюро металевого джазу Бьорн Едуард Єва. Доброго ранку. Доброго. Вже можна підводити підсумки як влітку, я так розумію, менш насичена програма була, да? Да. ну так, всі ж роз'їжджаються, відпочивати. Хоча, може бути, Едуард поїхав в Коблєво, Железний Порт, і там так організовував рок-концерти. Безусловно, більш насичений осінь-зимній період. Но сезон как бы и не заканчивался, просто он плавно перетек в лето. Вот, проходили акустические концерты вот в ресторане «Парадис» в основном. В основном. <свят> ну, действительно, люди поразъезжались. Вот. Ну а сейчас осенний-зимний сезон был открыт 2 сентября. Вот, выступление отличной команды «Крылья». Вот. Ребята уже не первый год к нам приезжают. Ну, то есть уровень высокий, достойный. Зрители знают, ценят и любят. Так приятно, нам день рождения прямо открыли сезон. Ну представляете, рад. как знали. Специально, да, ты, да. Разумею, приятно. Да, ты еще вообще так... крылья прямо крыляют. Да. Так, и, и как а, там на концерте Хорошо. Дела? Хорошо. Достойный. Очень высокий уровень. Ребята уже более 12 лет существуют. То есть ездили по всем крупным фестивалям, мотобайк-шоу и так далее. Вот Если очень образно, так вот где-то похоже на группу Ария. Ну, красивый, чистый heavy в вот, ближайшее время вот, планируем э, в, э, бум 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 23 число. Это вот буквально в эту пятницу. Для всех любителей и поклонников творчества Стинга. О, -о, -о. Да, творчества э, в творчестве Стинга и группы Полис будет э, коллектив Стингерс из Киева. Впервые, кстати, в этот вот, вот, осенний-зимний сезон придет по знакам впервые, потому что очень много коллективов приезжает и выступает у нас впервые. Ну вот первое, это Стингерс. Они сами по себе джазовые музыканты играют эту ну, программу очень сочную. Стинг-стингер, ну, Sting, да? Да. Чуть да. Чуть ну, есть и, такое. Который сбивает. Вот. То рекомендую, в принципе, все, кто любит такой не тяжелый, такой поп-рок, именно красивый. То есть будут звучать хиты как и непосредственно стинга, так и полис. Yeah. Совершенно верно. В пятницу где будет уход и ресторан в уютном белом зале ресторан парадис Далее, в том же зале, ну, уже 7 октября, тут уже пошел насыщенный октябрь, в том же зале в ресторане «Парадис» будет выступать не менее знаковая группа, группа «Ток», тоже наша украинская, с авторской программой, и плюс э, сет-лист будет посвящен замечательной команде Моторхед, тоже впервые. То есть они у нас выступали, но очень давно, то есть можно сказать, что вот... Тогда еще Кировоград был, а в Кропивницком-то они не выступали. все вперше у нас, разумеется. <связать> вот, далее, вот э, уже 13 октября будет реально лучший трибют коллектив по Украине ACDC, то есть посвящен музыке ACDC. Группа называется ASDS. То есть они по большому счету даже делают шоу. Двойницка, что ли? Ну, может так и То есть в... они в... реально обкатали программу по всем странам СНГ. Ну, в свое время, то есть достаточно востребованы, пользуются популярностью, то есть хороший достойный коллектив. Ну, можно прийти убедиться самим. То есть реально хороший, достойный коллектив. А билеты, видимо, дорогие будут, я так понимаю? Не, да? не более, чем как, как обычно. Ага. То есть никто, все же понимает ситуацию в стране, поэтому все заинтересованы, чтобы люди пришли, а не так, на пустой зал работать. Uh -huh. Далее. Далее будет хороший коллектив, не как бы дуэт. Тоже уже знают, любят, ценят. Иван Ворон и Макс Арон. Это уже будет в парадизе. ACDC будет в провокаторе на лучшей клубной площадке Кировограда Крапивницкого. Не понравился, но ладно, окей. Ну и значит в белом зале будет, значит в Парадизе будет Ария. То есть трибют посвящен лирическим песням группы Ария. Иван Ворон очень похож на Кипелова. То есть все верха берет так, то есть фадеев строит это для него семечки. То есть он реально. Да, То есть он берет и выше. То есть он, когда в ударе, то его несет, он и выше берет То есть реально достойный, поющий, ну, реально хороший музыкант, тоже не первый раз, поэтому по большим, кажется, просьбам, начисленным ну, просьбам зрителей наших рекомендую. Вот. И в конце октября тоже в Парадизе будет выступать с новой программой, ну, или, по крайней мере, с новыми хитами. Наш замечательный киргазский крапивницкий коллектив. Эдуард, ты не больше нравиться, да-да. Дон Блюз Бен. Это уже заслуженные ребята, то есть их знают, любят. Буквально в смысле служит по их тоже знают. Но это такие ближайшие носы на октябрь. Вот, в ноябре тоже будет весело. Вот. Но там уже, я надеюсь, в октябре приду еще, за на ноябрь до конца года. <свист> вот. Я так понимаю, что прям вот вы не дадите скучать. Не будет осенней депрессии. Нет. У людей, которые не, любят рок. Нет, я, во-первых, сторонник того, что действительно у природы нет плохой погоды. Раз. Второе, ну, депрессия же не в природе, а в головах. Понимаете, то есть, как-то, ну, кому как? Прям с утра философский. Мы все просто, просто шукаем еліксир, как прокидатися зранку бадьором. Ви від чого прокидаєтеся? Від музики? От зеленого чая. Зеленый чай, да? Да. Тоді в допомогу нас тоже. наш партнер, да. Да, лаказе нас тоже предоставляет. А, а, давайте еще раз напомним более детально о ближайшем событии. Ближайший, вот, буквально в эту пятницу, 23 сентября. Приглашаем всех любителей хорошей музыки, поп-рок, он уже чуть-чуть даже такой меланхолический джаз, я бы его назвал. Музыка посвящена творчеству группы Полис и непосредственно исполнителя Стинг. Группа Стинг, стрибит коллектива из Киева. Уровень очень высокий, хорошие музыканты. Ну, то есть для этого надо прийти раз увидеть. Во-первых, они приезжают впервые. Во-вторых, если ты впервые, то ты не можешь ударить в с лицом, потому что ты не приедешь во второй раз шансов не будет. То есть это подтверждает лишний раз, как у тебя не будет второго шанса произвести первое впечатление. Цеда, да. У мы стартуем в 7 часов. 19.00. 19.00. Классно. Приходите. Билеты еще в наличии. Еще в наличии. Не в том количестве, но уже. Все. Запомнили, осознали, получили информацию. Следим, пожалуйста, за информацией, за афишей. И приходим и слушаем. Потому что, как искали? Про, Другого шанса не будет. Да, произвести, произвести первое, первое впечатление, да. второго шанса уже не будет. Философия, ребята. Спасибо. Спасибо, Эдуард. Спасибо вам. Вдохновение Спасибо. и аншлагов. А Спасибо. мы двигаемся дальше.